Всем привет! Мы в Воронеже. Это Андроша. И это Артем Скрипченко. Ва! Два МС сегодня наконец-то будут качать вместе. Что мы будем делать? Что мы будем делать? Мы дадим жару! C'est du duo avec mon pote. Это были крутые 2 дня, они закончились, время пролетело незаметно, и, как говорят, всегда время летит незаметно, когда классная компания. Это была классная компания, классная тусовка. Ребята, всем огромное спасибо, обязательно еще увидимся!